Теремок ТВ представляет. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Да! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Пылинки. Осторожно, не уроните. Крошек, пандочка, тигруня, здравствуйте! Что случилось? Здравствуйте! Добрый день! Вот, Мишка заболел. Будь здорова, тигруня. Поздно! Кажется, болезнь и на тигруню напала. Точно! Чихательная! Тигруня, ты только не волнуйся. Мы сейчас что-нибудь придумаем. Крошек, пандочка, вы куда? Поищем, чем лечить. Ну, поищите, малыши. Апчхи! Ой! Апчхи! Ой-ой-ой-ой-ой! Апчхи! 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 Злюка болезнь до всех добралась! Что же нам делать? Пандочка, вы чихаете не из-за болезни, а из-за того, что в нос попали пылинки. Пылинки? Как это? Почему? Почему я чихаю? А у нас в носу, а у нас в носу, у нас в носу живут волосики. И они весь день дружно защищают наши носики. Чтобы никакая пятка или даже кулебяка не залезла в нос. Ну а если вдруг залезла, нос сигналит СОС. Почему я чихаю? Я заболела? Нет, малыши, не обязательно болеть, чтобы чихать. Чихнуть можно просто от пыли. От пыли? Да, чихание – это защитная реакция нашего тела. Если в нос пытается пробраться нарушитель, мозг дает команду. Носик громко чихает и прогоняет нарушителя. Ого! И тогда апчхи, апчхи. И тогда апчхи, апчхи. Девочки, И мальчики все апчхи. будь здоров. Я поняла. Чтобы помочь носу прогнать пылинки, нужно просто высморкаться. Правильно, пандочка. Вон там лежат бумажные платочки. Раздай всем, пожалуйста. Эх, не выходит. Давай вместе. Просто дуй носом. Вот так. Получилось. А с Мишкой как быть? Ему мы тоже поможем. Помоем, зашьем, и будет как новенький, без пылинки. Как новенький. И никаких чихов.
здорово, пандочка. Спасибо. И тебе, но спасибо. Еще одну пылинку-врединку прогнал. Ай да малышарики. И Мишку постирали. И почему мы чихаем, узнали. И сморкаться научились. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Ключик. Здравствуйте, дети. Мы не дети, мы искатели сокровищ. Здравствуйте. Ого, и где же в нашем детском саду спрятаны сокровища? Смотрите, а что если... Во, пиратский сундук, а внутри сокровища. О, закрыто. О, а я знаю, как открывать. Надо сказать заклинание, и замок откроется. Чики-брики-туки-тук, открывайся, сундук. Чики-брики-туки-тук, открывайся, сундук. Открывайся. О, знаю, нужна помощь техники. Пандочка, да вот же, смотри. Пандочка, давай дадим ежику сказать. Пусть говорит, конечно. Пандочка, вот ключ от сундука. Ключ? Чего ж ты сразу не сказал? Мне кажется, ежик пытался сказать, но кто-то постоянно перебивал. Не перебивай. Можно я скажу? Нет, я! Обязательно все скажут, но не сразу. А как? Да, барашек? По очереди. Верно. Ага, вот это да! Мам, ну ты скоро! Подожди, дочка! Да, ага, да-да! Ой, как же сложно быть дочкой в этих точках-матерях. Да, Тигруня, но когда мама занята, надо потерпеть, поиграть во что-нибудь и подождать. Энники, Бенники, ели вареники, Энники, Бенники, бамс. Ага, я освободилась, дочка. Что ты хотела мне сказать? Тут такое! А теперь, дети, расскажите мне, что такое беседа? Это когда все разговаривают по очереди. И никто никого не перебивает. Молодцы, вы все правильно запомнили. Извините, можно я вас перебью? Мне очень надо выйти. Правда, очень-очень надо. Ну, конечно, барашек. Иногда можно и перебить. Главное сделать это вежливо и только тогда, когда очень надо. Пусто. Я так не играю. Ненужный ключик. Очень даже нужный. Он помог тебе перестать перебивать и услышать ежика. Предлагаю игру. У кого волшебный ключик, тот и говорит. А у кого нет ключика, тот слушает и ждет своей очереди. Говори, пандочка. Быстрее, быстрее, там такое. Крошек, у нас игра, а ты перебил. Вот, смотри,
У кого ключик, тот и говорит. А у кого нет ключика, тот слушает. Что ты хотел сказать, Крошек? Там сокровища! Чего ж ты сразу не сказал? Кажется, малышарикам волшебный ключик больше не нужен. Они теперь и без него знают, как внимательно слушать друг друга и не перебивать. Расти до неба. Интересно. Здравствуйте, малыши. Что вы там такое увидели? Здравствуйте! Там мостик красивый, разноцветный. И правда красивый. Только это не мостик, это радуга. Радуга. А как она туда попала? Прилетела с облаками. Хорошая версия, Крошек, но радуга летать не может. О, а может, она выросла из земли до самого неба, как дерево. Точно, выросла. О, радуга пропала. Сейчас будет новая. Я ее выращу. Вырастешь? Ага, из карандашей, цветных. О, а я из бусинок, тоже цветных, как радуга. Малыши, из каких же цветов вы будете выращивать радугу? Красный и оранжевый, желтый и зеленый, голубой и синий. И фиолетовый. Правильно, в радуге 7 цветов. Не растет. Может, ей грустно? Или холодно? Расти, радуга большая-пребольшая. Расти, радуга цветная-прецветная. Ну что, малыши, не растет радуга? Не-а. Не растет. А хотите узнать, почему? Да! Откуда в небе радуга? Радуга, где ты? Нюшенька, радуга появляется, когда одновременно идет дождь и светит солнце. Белые солнечные лучи проходят через капельки дождя и распадаются на 7 цветов: красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. И они всегда идут друг за другом. Красный, зеленый. Нет. Красный, голубой. Нюшенька, чтобы легко запомнить порядок цветов в радуге, нужно... Выучить запоминалку. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Каждый К красный, охотник О оранжевый, желает Ж желтый. Знать З зеленый, где Г голубой, сидит С синий фазан, фиолетовый фазан. Верно. Кстати, этого фазана, то есть радугу, можно увидеть и без дождя. Например, в брызгах фонтана в солнечный день. Крошек, а давай вместе вырастим радугу, как дождик и солнышко. Давай! Я солнышко, я буду светить. А я дождик, я буду лить. Не-а. Может, дождик маленький? О, я сейчас. А? Ой. Вот, большой дождик. А солнце маленькое. О, вот там большое. Скорей! Ёжик, смотри! Радуга! Ура! Получилось! Молодцы, малыши! Теперь вы знаете, откуда в небе радуга. Одна на всех.
полетели. Внимание! Приземляемся! Пип-пип-пип! Заходим на посадку! Здравствуйте, малыши. Во что вы играете? Здравствуйте! Привет! Космос! А, понимаю. Вы с ежиком космонавты. Тигруня, Нюшенька, а вы кто? Я планета Земля, а это моя подружка Луна. Земля, Земля! Прием! Прием! Космонавтики! Курс на Луну! Привет, лунатики! Ого! Вы тут в космос играете? Я тоже хочу! Чур! Я буду солнышком! Эй, я здесь! Летите ко мне! Солнышко ждет! Ой-ой-ой, ну и жарища! Кажется, ракета плавится. Срочный взлет. Чуть ракета не испортилась. Я случайно. Нюшенька, Тигруня, давайте солнышко вам будет светить. Давай. Так. Ой, слишком ярко, панда мешает. Ах так. Играйте тогда без солнышка. Да, расстроилась наша пандочка, то есть солнышко. Как же вы будете играть без солнышка, малыши? Ой, Крошек, ты меня клеем измазал. Прости, ежик, не видно ничего. Как-то холодно стало, земля мерзнет. Пандочка, включи, пожалуйста, солнышко. Без солнышка плохо. Ура! Солнышко! Вот, солнышко всем светит и греет. Спасибо, пандочка! Спасибо, солнышко! Хорошо, когда каждый на своем месте. Ведь в космосе не бывает лишних звезд, а в игре не бывает лишних друзей. Космос. А когда я стану космонавтом, мне ракету сделают мою и начнут в нее сажать, и с оркестром провожать, и стараться крепко руку мне пожать. А когда я стану космонавтом, буду выше дождика летать, выше радуги и птиц, выше шпилей всех столиц, над ковром смотрящих в небо детских лиц. Смотрите на звезды, малыши? Ага, они все такие маленькие и блестящие. Звезды только кажутся маленькими. На самом деле это огромные раскаленные шары. Солнце тоже звезда, большая и горячая. А когда я стану космонавтом, будет космос мне уютный дом. Выпить чаю, ну и ну, я на солнце загляну, а улягусь спать на тихую луну. Да когда я стану космонавтом, буду утром с мылом звезды мыть, и кометы начищать, и планеты освещать. И, конечно, не забуду, и, конечно, не забуду нашу Землю дорогую навещать. Да когда я стану космонавтом, да когда я стану космонавтом.